Всем привет, любителям кино на диване. Я, как обычно, коротенько. Новый фильм «Курение вызывает кашель» 2022 года. Это французский фильм, комедия. Сказать про фильм, что он странный, значит не сказать ничего. Фильм действительно очень необычный. Он сделан в такой стиле ретро-фантастики, да, мне так показалось. Про супергероев, которых шеф отправляет, значит, на отпуск, в отпуск на отдых, и они на природе вокруг костра сидят и рассказывают друг другу разные страшные истории. Вот. В фильме очень интересно в таком ретро-стиле сняты и герои, и значит, отрицательные герои, злодеи все, значит. Юмор очень хороший, тонкий французский юмор. Немного есть черного юмора. Фильм не длинный, длится 1:15. И думаю поначалу, что фильм мне не понравится, потому что поначалу непонятно, что такое, что за герои, почему так сделан фильм. Но в итоге он оказался действительно очень хорошей, веселой, доброй комедией. Я всем советую его посмотреть. Думаю, вы получите огромное удовольствие. 5 баллов этому фильму. Спасибо, что ставите лайки, оставляйте комментарии и подписывайтесь. Нас с каждым разом становится все больше и больше любителей кино на диване.